У вас такой милый акцент. Многим из нас говорили нечто подобное. Сначала это может казаться комплиментом, но если вы хотите, чтобы вас воспринимали серьезно, свободно понимали и не переспрашивали, то желание избавиться от акцента становится вполне естественным. Хорошая новость. Говорить без акцента — это не магия, а навык, который можно развить. Это как научиться играть на музыкальном инструменте. Нужны практика, терпение и знание правильной методики. Что же такое акцент и откуда он берется? Акцент — это не враг, а следствие. Это фонетические привычки вашего родного языка, которые вы переносите на иностранный. Представьте, что ваш речевой аппарат, губы, язык, гортань — это спортивная команда. Всю жизнь она играла по одним правилам, ваш родной язык. А теперь вам нужно научить ее играть по совершенно новым правилам. Команда по привычке будет возвращаться к старым схемам. Акцент состоит из звуков, фонетика. Вы произносите чужие звуки так, как вам удобно и привычно. Например, англоговорящие часто смягчают русские согласные, а русскоговорящие не различают английские гласные. Интонация, мелодика речи. Каждый язык имеет свою уникальную песню. В русском языке интонация довольно ровная, нисходящая в конце фразы. А в английском, например, она очень мелодичная, с частыми восходящими тонами в середине предложения. Ритм. В русском языке все слоги в слове произносятся достаточно четко, а в английском есть явление редукции. Некоторые гласные почти проглатываются, становясь короткими и неясными. Из-за этого наша речь на английском может звучать для носителя рубленой, как стук метронома. Так что бороться нужно не с акцентом в целом, а с его конкретными составляющими, неправильными звуками, скучной интонацией и неверным ритмом. С чего же начать, чтобы выработать чистую речь? Прежде чем бросаться на амбразуру всех звуков сразу, начните с фундамента, а именно активное слушание, развитие фонематического слуха. Вы не сможете воспроизвести звук, который не слышите. Ваша задача — научиться слышать разницу между тем, как звучите вы, и тем, как звучит носитель. Слушайте не для понимания смысла, а для звуковой охоты. Смотрите короткие видео на YouTube, интервью, блоги и концентрируйтесь на одном аспекте. Сегодня слушаю только интонацию, как голос поднимается и опускается. Завтра слушаю только ритм. Какие слова произносятся быстро и неясно, а какие — медленно и четко. Послезавтра подмечаю один конкретный звук, который у меня не получается, например, английский в словах the, this. Вы слышите свой голос изнутри иначе, чем все остальные. Диктофон — это ваш самый честный и беспристрастный тренер. Найдите короткий текст, абзац из 3-5 предложений, прочитанный носителем языка. Есть аудио и его транскрипция. Внимательно послушайте. Запишите на диктофон, как вы читаете этот же текст. Прослушайте запись и сравните с оригиналом. Не ищите все ошибки сразу. Сосредоточьтесь на одном. Сегодня я сравниваю интонацию. Насколько моя песня похожа на оригинал? Разница будет очевидна, и вы сразу поймете, над чем работать. Помните, произношение — и это физический процесс. Вашим губам и языку нужна зарядка, чтобы привыкнуть к новым непривычным движениям. Для этого найдите в интернете артикуляционную гимнастику для вашего целевого языка. Это короткие упражнения вроде для английского вытягивать губы в улыбке, как для звука I, а потом округлять их, как для U. Для французского тренировать гортанный звук R. Для немецкого отрабатывать твердый приступ в начале слов. Не нужно заниматься часами. Лучше 15 минут ежедневно, чем 3 часа раз в месяц. Выберите один проблемный звук, например, английский «t» в слове «think». Посмотрите в YouTube видео, где носитель показывает, как правильно расположить язык и губы. Перед зеркалом повторяйте это движение. Сначала беззвучно, потом произносите звук изолированно. «Т», «т», «т». Произносите его в слогах «ти», «т», «ту». Произносите в словах «тик», «танк», «бат». Произносите в скороговорках «3 тощих вора думали 1000 мыслей». Работайте над интонацией и ритмом.
Найдите короткий диалог из фильма или сериала, 30-40 секунд. Слушайте его фразу за фразой, обращая внимание на музыку и ударение. Пытайтесь повторить фразу с точной копией интонации и ритма, как попугай. Не обращайте внимания на идеальность звуков. Главное — поймать мелодию. Практикуйте связную речь. Возьмите тот же короткий текст, что и для работы с диктофоном. Попробуйте технику тенью, шейдинг. Включайте аудио и начинайте говорить почти одновременно с диктором, стараясь максимально подражать его темпу, ритму и интонации. Чередуйте эти дни или комбинируйте упражнения. Главное — регулярность. Частые ошибки и как их избежать. Помните, ошибки — это нормально в каждом процессе обучения. Фокусируйтесь на одном звуке или одной интонационной модели в неделю. Доведите его до автоматизма, а потом переходите к следующему. Не стесняйтесь своего акцента и не избегайте разговоров. Акцент не означает неграмотность. Люди ценят сам факт того, что вы говорите на их языке. Используйте речь как практику. С каждым разом вам будет становиться легче. Занимайтесь изучением языка в группе или коллективе, но только не одному. Найдите партнера для практики или репетитора-носителя языка, который сможет указать на ваши специфические ошибки и помочь с их исправлением. Не игнорируйте родной язык. Чаще слушайте качественную речь на целевом языке, подкасты, аудиокниги, лекции. Ваш мозг будет бессознательно впитывать правильные модели. Говорить без акцента — это марафон, а не спринт. Это путь к тому, чтобы ваша речь стала максимально четкой, естественной и эффективной. Это не о том, чтобы отказаться от своей идентичности, а о том, чтобы получить мощный инструмент для общения, карьеры и личного роста. Начните с малого, с одного звука, с одной фразы, записанной на диктофон. Сделайте это своей игрой и экспериментом. И тогда однажды вы поймаете себя на том, что говорите легко и свободно, а ваш собеседник слышит только ваши мысли, а не ваш акцент. Удачи вам!